Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Овен. Таро прогноз, перемены, развилка, конец июня, начало июля, завершение и начало. И с одной стороны июнь – это энергия Юпитера в раке и на год. А уже начало июля, а кто-то чувствует эти энергии прямо сейчас. Это Уран в Близнецах и на 7 лет. И в этом видео мы не задаем вопросы, позволим картам раскрыть для нас ту палитру событий, которые могут быть, как альтернативный вариант. И что нам нужно просто услышать, как подсказки. И будут два направления. Первое, если мы говорим о будущем, все же, правда, июль месяц, мы еще в июне проживаем. Так вот, первые карты, которые мы с вами достанем, или первое направление, это то, что мы сейчас не видим. То, что вы сейчас не предполагаете. Это то, что скрыто, мои дорогие. Но это нужно услышать, чтобы словно отложить в подсознание как возможный вариант развития событий в июле. Или в моменте перехода, может быть, где-то в окончании июня и уже начало июля месяца. И второе направление, что из прошлого, как незавершенный вопрос или какая-то тема требует вашего внимания. Возможно, чтобы успеть, а возможно, чтобы правильно закончить, чтобы в последующем жизнь, как с нового этапа, с чистого листа, пошла с правильной ноги. Вот давайте мы с вами узнаем. И мы условно разделим наш расклад на эти два направления по жезлу. Это всегда начинание. Это главное желание, энергия. Я должна сказать, больше энергии будет. Причем такой обновленной энергии. Вы чувствуете в себе силу. А главное, есть такой момент, как, знаете, любопытство. И если прежде вы держались каких-то табу или как предустановки какие-то ваши, да, были, правильно, неправильно, а теперь вы понимаете, вот или видите, словно ощущаете эту жизнь совершенно по-другому, потому что вот эти перемены, в которые мы с вами проживаем, они вас не пугают. Тут и хочется исследовать, а не закрыться. И это еще происходит с добавлением вот этой как юношеской энергии или какого-то задора. Но карта нам говорит, тебе еще придется что-то и изучать, и, скорее всего, не раз делать какой-то выбор. Ладно, тут правда на пороге будущее. Да и планетарные транзиты для вас складывают очень красивую палитру. Кому интересно узнать поподробнее, я оставлю ссылки на свой сайт. Есть и гороскопы, есть и статьи по психологии. Перейдите. А мы идем дальше. Что вы сейчас не видите, не предполагаете, что сейчас скрыто, но нужно учесть. Семерка чаш. Не должно быть иллюзий. Не должно быть какого-то ожидания. Не должно быть пустоты. Видимо, с чем бы вы ни сталкивались, это на последующий период, вам нужно принять во внимание, что нужно именно исследовать. И исследуете вы не через ожидания, а через какой-то свой опыт. Но этот опыт по семерке чаш, он, знаете, все равно предполагает какой-то просчет. Или услышать свою интуицию. Вот интуицию точно стоит послушать. Или, знаете, не оказаться, мои дорогие. Потому что если мы говорим просто как о событиях, которые новые, то, что мы сейчас не видим, все-таки иногда эта карта обуславливает паузу. И причем эта пауза, в которой мы тоже принимаем участие. Либо мы не видим чего-то, опять же, или думаем, что все идет своим чередом. Для нас уже какая-то траектория просчитана. Значит, в этой просчитанной траектории тоже будет своеобразная как заминка. И когда вам, возможно, придется делать выбор, ведь это карта выбора. И по этой карте королева мечей – это та, которая все знает. Это карта интеллекта. Это карта нашей силы и того, что, знаете, как нами должно быть принято во внимание с учетом пережитого опыта. Потому что может эта карта, кстати, сопровождаться тем, что мы как печалимся. Но это не значит, что мы замираем. Мы просто принимаем беспристрастно какую-то реальность, то, что не может быть продолжено, к примеру. И вот эта глубокая мудрость, может быть, даже где-то граничащая с горькой правдой, нам дает осторожную силу правильных действий,
Что-то шло в одном направлении, а здесь может несколько застопориться. Но если мы к этому готовы, правда, если мы где-то держим это на подсознании, а если мы готовы, то это уже не неожиданность. И, скорее всего, какие-то мудрые решения вам придется принимать. Что же это может быть еще? Или с чем вот эти две карты вот этого выбора или как какой-то неизбежности, правда? Вот смотрите. Ну, карта правосудия нам говорит, что нет ничего плохого или хорошего однозначно. Все есть, как мы воспринимаем. Карта баланса. Напрямую карта говорит, что в нашей земной жизни, скорее всего, придется тебе отправляться либо в какие-то инстанции, или что-то согласовывать, прояснять. Может быть, контакты с конкретным человеком, который требует прояснения вопроса, и вы это можете сделать сами. Каким образом? Либо через беседу с конкретным человеком, то есть попытаться через откровенный разговор. И это тоже вам уже дает определенные подсказки. Почему? Откликается на откровенный разговор человек или нет. Если откликается, значит тогда вынести на поверхность все то, что вас беспокоит. Вот иными словами, этот баланс установить и вполне вероятно потом, и еще, если этого требуют дела, перепроверить, как это согласуется с законом. Тут все должно быть по закону. И где-то вас закон бережет. Все то, что у вас прописано на бумаге и прописано, подсчитано правильно, вам дает возможность уйти от последующих разочарований. Здесь, возможно, придется как вовремя остановиться, но не для того, чтобы ожидать. Вот это пауза. А для того, чтобы быстро сориентироваться и прояснить какой-то вопрос. Причем вот эта королева мечей, то, что я сказала, и я так думаю, ведь эта карта, она подразумевает богатый жизненный опыт. Это те ситуации, которые вы уже пережили. Или если даже жизнь наперед нас сталкивает с чем-то подобным, как дежавю, что-то подобное в моей жизни было, так не гоните эти мысли прочь, потому что для вас нужно будет правильно прояснить какой-то вопрос. А может быть, для кого-то из вас, если человек закрывается, как уходит в какую-то глухую несознанку или ищет причины, тогда это тоже делать вывод. Здесь я могу предположить, кстати, неразрешенные вопросы из прошлого, ведь всегда правосудие – причина и следствие. Так вот, то, что вы в прошлом оставили на потом, все же может к нам вернуться с какой-то новой силой. Или напомните себе. Может быть, и люди. Но, скорее всего, это напоминает то, что мы не завершили, в чем-то мы еще не сыграли последний аккорд. Что вы не видите, а что для вас скрыто сейчас, а потом все равно в будущем будет проясняться, правда? Здесь какие-то юридические темы по документам. Может быть, это те темы, которые были связаны у кого-то с поездками, переездами. Может быть, это работа или ваша личная жизнь. Рыцарь мечей, мы хотим узнать правду, и мы ее находим. Будьте готовы для этого. Вот все то, что я сказала по предыдущим картам. Вам нужно прояснить, как работает в отношении вас закон. Или, может быть, буквально какой-то пункт закона. Нужна консультация адвоката, специалиста. Здесь не может быть чего-то приблизительного. По королеве мечей есть одна какая-то правда, истина. И сколько ты тут себе не замыливай глаза или не жди, вот это все равно всплывет. И, может быть, это ситуация, которую вы уже в прошлом считали абсолютно точно завершенной. Тут здравствуйте. Опять что-то заново. Вот я такое могу предположить. Пусть не у всех. И рыцарь мечей с нами могут спорить. Это такие энергии, как бунтарь без причины. Значит, кто-то молчал, к примеру. А потом он вдруг выскажет свое либо мнение, либо как-то может даже не самым лицеприятным образом это делать, бунтарь без причины, да? Или это вам еще захочется, мои дорогие, взбунтоваться, потому что вы с чем-то не согласны. Но тогда будьте внимательны, вас закон бережет. И если правда, вы окажетесь в такой ситуации, которая для вас, ну, где-то непрограммируемая, но, скорее всего, тогда следует обратиться в первое, к чему, то это к знанию положений, закона или как что-то сделать правильно. Вот так вот, беспристрастно, без эмоций. Здесь себя нужно словно подстраховать. И будьте готовы к тому, что десятка жезлов – это где-то активность. Много каких-то дел, забот, может быть, и поездок, переездов для того, чтобы завершить. Но все-таки
Это карта завершения. Поэтому что скрыто? Правда, какой-то вопрос может всплыть в будущем, и вам придется словно все оставить и заниматься именно этой темой. Давайте посмотрим, что еще скрыто. Рыцарь жезлов. Но, знаете, будьте готовы вообще, в принципе, как бы к неожиданностям. Но держать баланс нам придется. Может быть, и будут где-то эмоциональные перекосы. Обратите внимание, в этой колоде нам молодой человек с жезлом показан, да, и вроде бы как в одну сторону перегнулся, да, тяжесть этого жезла. Но так или иначе он все равно выравнивает этот баланс, потому что весь баланс в ваших руках. И я могу сказать, если вы готовы к неожиданностям, то они вас не застанут врасплох. Поэтому вот такие подсказки, которые карты рекомендуют держать в подсознании. Что еще скрыто? В конечном итоге, тут правда, какая-то тема, которую вы поставили на паузу сами, или вы были уверены, что вы уже решили. А тут вырисовывается такая картина, да нет, тут что-то не закончено. С одной стороны, по девятке жезлов нам нужно уже завершить. Кто-то мог уходить от решения какого-либо вопроса, и даже больше об этом нам говорят карты. Мы просто ждали. А теперь мы понимаем, и чего мы дождались, спрашивается. Приходится действовать, поэтому какая-то тема, которую вы думали закрыта, она может вспыхнуть с новой силой. Ну вот такие подсказки. Ладно, давайте плавно перейдем ко второй части или ко второму направлению. Что же из прошлого? Вот может быть как раз нам сейчас карты и дадут подсказку. Что же это из прошлого? Как тема или незакрытый вопрос требует нашего внимания. Может быть, чтобы успеть. Вот на развилке июнь-июль. И, кстати, июнь – это добрая энергия. Может быть, и правда вам нужно что-то успеть. Король чаш. Определиться с личной жизнью. И, кстати, не только личная жизнь. Всегда в любой колоде нам изображен король чаш, он как будто на постаменте, да? Материализм какой-то. Так вот, его эмпатия, его вот это, ну, где-то милосердие, его внимание, умение выстраивать диалоги, его уверенность в конечном итоге в самом себе, она строится на материальном успехе. И вам придется, это единственная карта в колоде, которая, или персонаж, который умеет уравновесить, словно маг, две энергии, возвышенное и земное, или материализм и эмпатию, чувства. И он не смешивает. Там, где нужно вопросы решать рационально, он как раз этим и занят. Но та сфера жизни, которая требует эмоций, проявления их, любви, нежности, гармонии, значит, это тоже следует проявлять, где следует. Не добавлять этих эмоций в решение конкретных вопросов, причем разных эмоций, как и со знаком плюс, да, розовые очки, или, как, допустим, со знаком минус, бунтарь без причины, да, здесь нужно держать вот это самое равновесие, мои дорогие. И, может быть, вот об этом нам говорят карты. Есть какая-то реальность. Но в июне вы можете как будто какой-то вопрос завершить красиво, элегантно или разобраться по части личной жизни. Не оставляйте на потом. Так что же, вам нужно, может быть, успеть по пятерке жезлов разобраться в каком-то информационном хаосе. И, может быть, из пятерки жезлов, чтобы потом в десятку жезлов какая-то многозадачность не переросла. Вам нужно с этим определиться. Правильная работа с информацией. Ищите, если приходит какая-то новость на ваш порог, ищите, откуда ноги растут. Правда, слушайте интуицию, смотрите. Вы можете столкнуться с тем, что для вас непознанное. И оба старших аркана, которые выпадают один над другим, как раз по правосудию, все то, что я говорила, это реальная конкретика. И где-то знание законов. Ну, или когда узнавание идет законов. А жрица – это всегда тайны. Да, это карта мудрости. Но у кого-то это могут проходить отношения. Сложные, может быть, отношения. У кого-то выбор между партнерами. И об одном партнере вы никому не говорите. Вот здесь может даже всплыть какая-то тайна. Или сам вопрос уже на кону и требует решения. А для кого-то из вас, мои дорогие овны, вы как так ничтоже сумяшися, как будто притормозили или притормаживаете где-то в июне в надежде на то, что ну как-то так оно само все отстроится.
И уже где-то на начало июля вам приходится либо включаться в какой-то вопрос, либо конкретный человек для вас где-то непредсказуемо делает свои выводы и действует уже, ну, по-своему, вас не предупреждая. И вот под что-то подобное я могу предположить. Слушайте интуицию. И даже если вам кажется, значит, вам не кажется. Это скорее ваша душа дает вам правильные подсказки. Так что же нужно учесть, что же нужно сейчас просто услышать. Для кого-то из вас выйти словно из одиночества. Может быть, если вы один или одна. Или решить какую-то тему, которая касается именно вашего жизненного пути. То, что вы хотите продолжать. Или с кем вы хотите быть, мои дорогие. Здесь действительно нужно как-то правильно закончить, чтобы начать с правильной ноги. И все решения, это все зависит от вас. Ведь подшельнику вам никто не мешает. Отшельник – это карта независимого человека, точно так же, как независимость нам говорит по аркану жрица. Но обе эти карты не подразумевают, что мы кому-то что-то доказываем. Вот, кстати, не включиться в какой-то конфликт. Или свести к нулю какие-то распри. Или, если поступила к вам информация, любая. Вот подумайте, что у вас сейчас на момент, мы постепенно приближаемся к окончанию июня, что у вас на повестке каждого дня стоит. Или, может быть, какая-то тема, которая уже действительно тянется, как неразрешенный вопрос. Тогда нужно быстрее прояснять или понимать, искать информацию, или нужных людей, консультацию, которые вам внесут ясность. Вот или то, что вы предполагаете, что может осуществиться. Тогда тоже тут нужно даже не игнорировать подсказки собственной души и при этом хранить тайну, молчание. Оба персонажа, обе карты говорят о том, что мы где-то на своей волне. Мы это то, что мы намереваемся делать, мы пока не афишируем. И есть какая-то тайна, вам ее предстоит разгадать. И тут действительно вам что-то не кажется. Давайте узнаем, для чего это все будет нужно. А для вашего успеха, вот, наверное, как король чаш. И это карта вообще самодостаточности, это карта возможностей денежного довольствия, будем говорить, или изобилия, даже процветания. В первую очередь про деньги. Здесь показан человек, который в принципе всем доволен, у которого все вот в этом самом балансе. Хотя сама по себе карта 9, она не совсем про баланс. Но, тем не менее, не случайно нам показан, человек один кубок держит в своих руках, а все остальные, они, ну, так немножко, как будто стоят, да, они ближе к поверхности. И 8 мы можем разложить поровну вот на эти чаши весов. Но есть еще одна какая-то непроясненная тема, которую вам нужно либо согласовать, либо узнать, каким образом это создалось или какие были предпосылки. И 9 это всегда прелюдия перемен. Перемены будут. Поэтому тут нельзя расслабиться, я бы сказала так. С другой стороны, иногда карта говорит об эгоизме. Да, и нам кажется, все же хорошо, чего нам тут переживать. Поэтому мы в чем-то уверены. Вот нельзя в чем-то быть уверенным. Две предыдущие карты. Есть некоторые детали даже в том, в чем вы уверены, мои дорогие овны, что требует внимания. Какого внимания? По королю жезлов вам, знаете, может казаться, словно вот этот прыгун в шестом, что я сейчас быстро перемахну какую-то ситуацию, и все, и дело в шляпе. А на самом деле вряд ли это произойдет. Карта, конечно, харизматичного лидера, а вверху у нас рыцарь жезлов. Тут на эмоциях далеко не поедешь. И карты две вам говорят, на импульсе вообще никуда не поедешь. Да, импульс это хорошо для преодоления, да, вот как для решимости на что-то. Но перед этой решимостью дважды нужно думать, мои дорогие. И, кстати, по королю чаш тоже. Вы, возможно, делаете какой-то очень важный выбор в июне. И если мы говорим король жезлов, может быть тот человек, который вам, ну вот как идейный лидер, вдохновитель, или это вы сами все-таки жезлы, это ваша энергия. И кажется, ну вот теперь точно, но будет так, как я, вот как бы складываются
предыдущая ведь девятка чаш, мы ж расслабились, мы что-то уже получили, есть какой-то эквивалент, может быть, кто-то денежный эквивалент из вас получает очень хороший в конце июня. И это для нас, знаете, некую негу вселяет или нас успокаивает. А тут некогда успокаиваться. Быть аккуратными, может быть, с тратами, мои дорогие. Жезлы, дела, работа, бизнес и деньги. Вот все то, что требует конкретики, у вас должно быть однозначно прояснено, потому что оно все равно как будто всплывет. Я тут вижу взаимосвязь. Что же это еще? А на кону у вас императрица. Правда, у кого-то личная жизнь. Мои дорогие девочки, но баланс тоже предусмотрен по этой карте. Это карта, с одной стороны, плодовитости, буквально. И кому это актуально по возрасту и вашим целям, намерениям, я жду ребенка. Может быть, вы будете тут что-то прояснять. Или, ну, вот какая-то тема вашей личной жизни, которая даже связана с материнством. Я такое предполагаю. Но плодовитость императрицы – это еще и какие-то идеи. И это когда мы сами где-то надеемся сами на себя. Но это еще и значит вовремя разобраться с какой-то темой. Здесь вам интуиция дважды, трижды, мои дорогие, помогает. Если мы говорили два старших аркана, то третий – это императрица. Тут то, что было в тени, оно должно быть с такой ясностью прояснено и вынесено наружу, может быть, уже в конце июня. И не оставлено в надежде, что как-то это потом определится или прояснится. Все зависит буквально от вас самих. И это может быть вопросы личной жизни или вопросы денег, труда, занятости. Давайте хочу достать еще пару карт. К чему же это все идет? К какому итогу будем говорить? Рыцарь чаш. А ведь и правда, вам нельзя оставить что-то на потом. Вам нельзя на кого-то надеяться, вот как люди ненадежные. В вашем окружении может быть такой человек, который, вот обратите внимание, надеюсь, видно хорошо. Я часто говорю в своих раскладах, но редко вот, кстати, эту колоду пользуюсь ею уже, наверное, несколько лет. Не было раскладов, хотя она у меня очень много лет. Так вот, человек молодой нам показан, чаша на голове. И если видно его выражение лица, дурацкое у него, поверьте, выражение лица, как будто он всем своим видом зачем-то водрузил себе на голову эту чашу. И вот говорит, я не знаю. То есть вот такой какой-то персонаж может быть в вашем окружении. Я не знаю, вы сами себе не должны такого говорить. Мы только с вами об этом сказали, что тут надо прояснять. Но вы же можете понадеяться на такую персону. Ну хорошо, к чему же это все идет? Что это вообще для вас? Посмотрите, здесь может быть действительно у кого-то это тройственный союз или как третий лишний. Кстати, это третий лишний может быть и по работе. Или какая-то преграда, какие-то условности, и вам их точнее, нужно обойти. И к этому у вас есть возможности. Вы понимаете, у вас очень ресурсное время. Ну вот как по аркану императрица, собственные ресурсы. Ну настолько филигранно вам нужно приложить к какому-то делу или к какому-то обсуждению, к продолжению в конечном итоге и завершению каких-то спорных ситуаций. Не было, чтобы для вас белых пятен из прошлого. Тройка чаш. И вот эта тройственность, она потом... Ведь это нет баланса, опять же. Тут должно быть что-то сведено к большему пониманию. И какая-то история, с вами могут спорить. Кстати, по семерке жезлов вы могли включиться в какой-то вопрос, и как будто вам придется в этом участвовать, если вы на что-то согласились не то. Сложно будет выйти, отказаться от чего-то, если вы кому-то что-то пообещали или взяли на себя ответственность. Какая-то может действительно многозадачность. Очень символично, потому что вот как раз девятка, нет, извините, десятка жезлов. И здесь у нас выпадала карта, которая говорила пятерка жезлов. Вот. Информационный хаос, десятка жезлов и семерка жезлов. Это все то, что вот мы буквально падаем от усталости. А здесь мы приняли, может быть, за достоверность какую-то информацию и пошли не туда. А по семерке жезлов это мы согласились не с теми
и тоже участвуем в каком-то вопросе. И в итоге потом мы можем падать от усталости. Вот примите на данный период, даже когда вы смотрите видео, переоцените, куда вы тратите силы. Опять же, потому что аркан императрица. Давайте просто карту совет. Рыцарь монет. А это карта, которая нам говорит: все детализируй, просчитывай каждую деталь, действуй по инструкциям, действуй по закону. Рыцарь монет никуда не спешит, один из самых медленных рыцарей. И он не на паузе, мои дорогие. Это просто очень выверенные, вот как раз эти филигранные действия, потому что он должен все подметить. Он в самом начале какого-то нового жизненного этапа. И он понимает, что он многого не знает. Он понимает, что и скрыто тоже может быть очень много. И поэтому какая-то детализация помогает ему все расставить по своим местам. Ну, наверное, чтобы и жизнь началась с более правильной ноги. Не совсем такой обычный расклад, неожиданный совершенно, но такие карты выпали. Я благодарю вас, мои дорогие, за то, что вы смотрите мои видео, за ваши комментарии. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.